В общем, поселился я вот в такой капсуле. Пока не могу понять, где тут что включается. А, да, свет. Ничего не работает. Не знаю, как оно работает, короче, потом разберусь. Вот такая капсула двуместная походу. Тут пуфик, а. есть кондиционер, туалет, душевая и умывальник. Как-то так. И еще крышу. Тут вот сумочка такая есть. Внутри полотенца. Беруша. Пульт. Вот телек включился. Наушники. Можно смотреть телевизор. Правда, что тут свет не могу? Понять, что не включается. Наверное, может, надо закрыть эту штуку, и тогда включится. Не, не включается. Ладно, потом разберусь. Это сниму. В общем, я ломал голову, как это все работает. Оказывается, очень просто. Надо вот эту карточку вставить а вот сюда. В целом прикольная такая капсулка. Я уже разобрался, как тут все працюю. Ось. Телевизор. вся. В капсульці СІ. А і собі кайфуєш. ну Це двомісний номер, двомісна капсула. А завтра покажу в одномісну коли переселюся. Якось так подорожуйте, люди.